Эта съемка ведется 26 апреля 2019 года, в день Страстной Пятницы. Закончили кладку комплекса мангального. Я вас приглашаю на экскурсию. Хочу показать и рассказать, что в этом комплексе у нас предусмотрено, для каких целей. Это в будущем будет кухней для приготовления пищи на огне. То есть на живом огне будут готовить пищу для себя, для друзей, для гостей. В левой стороне нашего комплекса расположена варочная плита под большой казан, для того, чтобы можно было готовить пищу для большого количества людей. Вот это наша топочная дверь. Топочная дверь у нас из литья рубцовского. И вся чугунина практически вся из рубцовского литья. Тут дверки в основном. Еще у нас есть еще тут коптилочка, но к ней подойдем попозже. Данная топка не только рассчитана у нас на приготовление верхней плиты, то есть для работы верхней плиты, но также она рассчитана на работу духового шкафа. Духовка у нас для выпечки, для приготовления пищи, то есть на что хозяйка будет готова, то она там и приготовит. Для работы духового шкафа у нас предусмотрена задвижка. Задвижка поворотная, так как внутри, под кирпичом, за кирпичом, у нас заложены круглого диаметра дымоходы. Также есть еще одна труба с этой же печи. То есть, рассчитывая на условия данной местности, мы решили поставить две трубы. Для чего? Чтобы возможность была беспрепятственно работать этой печкой, даже в плохую погоду, то есть при низком атмосферном давлении. То есть, когда две трубы открыты, тяга прекрасная. То есть, при необходимости можно регулировать задвижками. Трубы у меня применились фирмы Vulcan и фирмы Ferrum. Ferrum у нас также стоит на вытяжке, то есть с плиты под вот этим коробом кирпичным. У нас еще предусмотрена вытяжка для вентиляции помещения или для вентиляции как раз над плитой. Приглашаю дальше. Тут у нас, значит, мангальная часть. Мангал тоже с двумя функциями. То есть вот сейчас он работает как камин. При загрузке угля, который у нас уже здесь приготовлен и хранится, можно будет готовить пищу. То есть это овощи запекать, жарить мясо, кто на что гораст, сосиски и тому подобное. То же самое, стоит поворотная задвижка. Диаметр у нас здесь предусмотрен 250, стоит Vulcan. Чтобы у нас не было проблем с тягой. Но здесь еще нету закладных для того, чтобы можно было поместить шампура, поэтому работает как камин. Впоследствии будет обогревать это помещение, когда будут стоять витражи, то будет возле огня комфортно всем. Также в нашем комплексе сделан монтаж коптильной камеры. То есть коптилка у нас из нержавейки с плитой. На плиту помещаем опилки. Температура регулируется термодатчиком. Плита нагревается за счет печи, которая у нас находится под коптилкой. Также у коптилки есть своя независимая задвижка. Естественно, у печки тоже своя. И также у нас еще предусмотрена вот эта вот ниша для размещения тандыра. Тандыр будет покупной, он уже купленный. Тут также у нас еще предусмотрены вот эти вот тепловые окна для выхода тепла из помещения. То есть короба все
обложены базальтовой ватой фольгированной для отражения тепла, который будет подниматься от топок. Ну, естественно, вот эти вот отверстия для вентиляции. Вот, чтобы мы могли быть уверенными, что у нас там не будет затхлого воздуха, будет все двигаться. Движение воздуха у нас предусмотрено за камином, за печами, для того, чтобы мы могли беспрепятственно пользоваться этим комплексом. Ну все, всех благ, всем хорошего дня, с наступающей Пасхой. Вот. Пусть Господь вас благословит.